кто у меня открыт. Смотрите, это ну, скажи пока. Я заработала ее за 20 карасей, они все где-то подпрятаны. Скажите в скачалке, что это? В скачалке скажите в той скачалке, короче, я уже не знаю. Но в метель скажите только. Метель 2, я не знаю, какое. Хочется 2. И когда вы зашли, смотрите вот здесь, вот здесь, вот здесь. Тут может быть ножик. В общем-то, эта псина меня палит постоянно. Да блин, а там ключик был. Но кто любит проходить метель, лучше делать это вот так. Да хватит уже. Твою. Все, она заткнулась. Она тебя, гав. Нужно накинуть. А вот он, ржавый нож из говна. А вот и вот так. И опа. И не хлопался никому. Можно было бы вилки вот так вот. Вот чаще вы говорите, что можно было вилы взять. В комментариях как сделать эту, как сделать зимнюю метель. Хочется поскорее узнать. Только еще покажите в каких-нибудь своих роликах, как можно скачать эту зимнюю, чтобы я мог сыграть подарки. Хотите фокус? Блин, они не спали так. Вот отвертка. Можно сделать свои дела, можно. Но почему нельзя? Что этой отверткой можно открыть? Да, короче, пофигу. Что вы говорите? Не заказывать. Что ли 02? Знакомый пароль. Такой простой.
Сразу. Кстати, можно было бы там свет это сделать. Так, метелка этой штуки. Да блин. Я все концовки просто изучил. Деревянная штуки-дудка. Штука-дудка, штуки-дудка, дудка. Расфикарка. Где клетка, где клетка? Своги мешают. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Кстати, все много всего, что эта собака вам помогает. Он зовет, потому что не хочет, чтобы он проверял по звукам. Понюхай мою задницу. Это как нас. Погоди-ка. Если у меня будет, Что-то здесь не если у меня так. будет 1000 подписчиков, Ну, вроде все на 1000 месте. подписок. 1000 подписок, то я сниму первый акт в побег пацана. Первый акт в побег пацана. Ну, то есть игру побег пацана. Штупилька, штопор. С каждым разом, конечно же, его здесь туалет. Кстати, вот эти все предметы вы можете где-то найти. Сейчас придется. Так. Некоторым у меня не нравится. Некоторым у меня не нравится, что это делают, что я говорю. Ну а что же, я же ютубер, а не какой-то заклейка. Заткнись уже ты. Там, вот тут если разглядеть, тогда там есть грязные вещи. Тише, тише. Опа. Мой канал называется Папа. Уже лето кончилось, похолодение. Кстати, вы знали, что этот
кирпичик непростой. Смотрите, вот этот кирпичик непростой. Если вы внимательно на него нажмете, то произойдет кое-что, что из-за того, что ваш маньяк не спалит этот ключик от такие штуки. Да чука, ты там смазка. Смотрите, это кусок упал. Вы видите, это кусок вазы. Ну, упал сюда. Тетюка. Нет. Ну что, можно сказать ту красотку? Моя нога! Моя нога! Отличное место, чтобы спрятаться. Тише, тише. А ну заткнись! Надо замереть его, когда он поднимется на чердак. Решил поиграть в прятки. Давай. Ну, вы спросите, почему нет? Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Ее можно вот так.